Дія друзі, брати і сестри, мир вам! Слава нашому Господу Ісусу Христу. І я хочу на початку нашого зібрання прочитати один коротенький такий вірш із Біблії. Заявишь записанные в книге второзакония, и звучит не так, почитай Отца Твоего и Мать Твою, как повелел тебе Господь Бог Твой, чтобы продлились дни Твои и чтобы хорошо тебе было на той земле, которую Господь Бог Твой дает тебе. Мы, говори, мы будем говорить сегодня о заповеди Божьей, о том, чтобы мы смогли в своей жизни почтить своих родителей. Для нас это очень ответственно и дорого, ну, чтобы проявлять такое максимальное уважение и заботу к своим родителям. И Бог говорит здесь, чтобы продлились дни твои. Кто из вас не, ну, против жить долго? Есть такие, кто не хочет жить долго? А вот здесь в Библии есть просто такие обетования. Хочешь жить долго? Уважаю родителей. И мы подготовили сегодня такую тему. Сегодня всемирный такой день отца. Поэтому хочу всех мужчин, которые отцы, поздравить. Пусть Бог вас благословит. Всех отцов даст вам терпение, даст вам мудрость, даст вам ответственности много. Потому что размышляя вот так вот, Братья, мы говорим, что мужчина, если отец, он без ответственности, то это не отец. А если э, ну, нет ответственности, то это просто безответственный человек. Он не может быть отцом, точнее, он может быть биологическим э, самцом, извините, если так можно сказать. Но отец это тот, кто имеет максимальный такой уровень ответственности за тех детей, за ту семью, которую Бог дает ему. Об этом сегодня будем размышлять и помолимся Богу. Драгоценный наш Господь и Бог, во имя Иисуса Христа, хотим просить Твоего благословения на это собрание. Так много людей сегодня здесь, много ищут Твоей помощи, Господи. И Ты дай эту помощь каждому, кто в ней нуждается. Благослови людей, благослови в их нуждах, в их проблемах, в их переживаниях, в их заботах. Господи, у кого-то не хватает еды, благослови Его, у кого-то не хватает здоровья. Боже, благослови. Кто-то может в нужде какой-то, не знает, как решить какие-то свои проблемы. Дай мудрости, Господи. Кто-то может устал и изнемог. Дай силы. Боже, мы на Тебя надеемся. Надеемся, Господи, и верим, что Ты поможешь. И мы просим Тебя, чтобы Ты благословил Украину во имя Иисуса Христа чтобы война это закончилась, чтобы пришел мир, чтобы пришло покаяние в сердца людей. Господь, благослови Украину, благослови, Господи, наших ну, висковых, которые защищают нас. Благослови, Господь, россиян, дай им покаяние, дай им страх Твой Божий в сердце, они не хотели воевать, не хотели этой войны, Господь. Выведи из нашей земли, хотели Слава за все, ти той батько, ти той Спаситель, який все знає, все чує, все розуміє. Слава тобі, слава Тобі наш Бог. Отець і Дух Святий. Амінь.